И давно ты приехала? Я не короче, посмотрела. Ехала. Думаю, не очень. А? Думаю, не очень хорошо работает. Почему? Отвлекают? Да. Ну здесь да. Ехала. Ой. А, ты сказала тапки взять, я не взял. Так бы сюда брать. У меня что по носки? Ну, хорошо. Какое есть? Зеркало есть? Да. Ой, такая маленькая комнатка. Специально для работы. Окошко прикрою. Классно, так много света. О, у Маши появились. Вон, смотрите, она... Или этого я не видела просто. Я их не доставала. А, не доставала. Все, дипломированный специалист. Так-то. Столько всего. Поснимай. А? Поснимай немножко. Поснимаем, это разрешила нам. Уютно, классно. Какие будем делать? А что ты хочешь, расскажи мне. Да как делали? Наверное, мокрый эффект. Чуть подлиннее только можно? Да без проблем. Нет, Я да. могу тебе даже другой изгиб предложить. Какой? Эльку. Это как? Сиди, покажу, как делаю тут. Попробуем. Давай. Тут все готово. Так. Что у меня осталось? Мы уже смотрели? Осталось у меня... Ничего у меня не осталось. Прыщу пройти не может никак. Еле-еле проходит. Так, Элька, смотри. Вот эту классику делала. Ага. Это... Элька вот здесь вот на кончиках. Может кончиках. побольше сделать. Они не сильно изгибаются. Давай сильно. сильно покажу сейчас их. Вживую. Вживую. Да. Так они изгибаются. Вот. Вот смотри. Вот допустим такие, видишь? Это ты мне такие делал, да? Да. Ну вот чуть-чуть, да, чтобы не сильно так изгибались и подлиннее были. Давай такие попробуем. Давай пробуем. Давай. Ты уберешь? Интересно будет. Положись давай. Шляпку одевай. Шляпку, говорит, одевай. О, где такие вот эти штучки покупала занавески? Слушай, это было уже. Было? Ну, это, видимо, хозяйки. А. Такая интересная комнатка маленькая. Для чего она сделана, по идее? Видимо, специально для работы. Вообще эта кухня была, но тут меньше, наверное. Переделала. Я сейчас была в соседнем подъезде, в 22-й квартире. Там сделана, наоборот, студия. А, К Кристине в гости заходила. колоночка моя. Bluetooth mode. Музыка. Колоночка. Ты мне радио посоветовала? Сейчас послушаем. Еще надо до солярия дойти, чтобы отыграть, чтобы вот эта вот синева это под глаз ушла. Высыпаться в этом мире не получается никак. Сейчас тут 2 часа еще покемарим. Потом пойдем домой досыпать. Под музычку. Ага. Как я жила без ресниц, мне кто-нибудь скажет?
Чё? Отлепилась или нет? Угу. Бывает, нижние проскакивают, прилипают. Угу. Тут одна была. Погоди пока. Расчешу. Я тут еще сама поснимаю видео. Угу. Я вот знаешь что? Я прошляпила тот момент, когда ты мне сделала левый глаз. Наверное, все-таки меня выстегнуло. И я спала. Я храпела? Чуть-чуть. Да? Все храпят. Потому что на спине лежишь. Угу. И потом я такая, «А?» и поняла, что у меня левый глаз, все, и начался правый. Так, попробуй открыть. Подожди, веер возьму. Ой, попробуй открыть. Открывается. Взгляну на тебя. Открываются. Так, сейчас я вот Глаза пухли. Щипарит. Значит, это правый, да? Да фиг поймешь. Лепили, потому что... Угу. Можешь перестать пока посмотреть. Я... Или ладно, лежи, давай я буду снимать. Слезы. Слезы. Сопли, слезы, все. Держи в зеркале палочку, протри слезы. Смотри, зеркало. Палочка. Да я в этот, в киномомент вижу. Как хочешь. Подожди. Сделай. Да, глаза опухли здорово. Чёрт немножко. М? Натерли дисками, когда снимали. Да, это вообще. Пойдет. Это другой эффект. Ну, изгиб другой, конечно. Как тебе, кстати? Давай попишу в руке. Да и фиг знает, я пока еще не пью. Может, к зеркалу мешал подойти. Но тебе придется все равно лечь. Давай. Более прямые. Как у бабочки обычно делали. Более загнутые. Ну, кажется, всего пробовать надо, чтобы определиться, какие я полюблю больше. Закрой рукав. Ой, прости. Давай. Я не хотела. Да хотела, все хотела. Ой, хороший маникюр, наверное, не надо показывать. Тут щеточкой подержу, не бойся. Так. Закрывай. Да хватит там что-то. Теперь давай пофоткаю. Открывай. Глаза подопухли. Но это нормальное явление для моих глаз. Нам чуть что попадает, в глаза сразу начинается опухоль. Как это? Маша, у нас тут на глазу у меня сейчас будет. Я вот тут, видишь, одна ресничка лежит прям. Надо ее причесать. Причесать? Или еще. Или щетка давай.
Антивизионеров. Возьми, причеши ее так. Мгм. Сверху, наоборот. О, она. Она вообще упала. Когда глаза более открытые стали. Да. То по-другому это. Но мне нравится. Посмотришь, походишь. Мне всегда все нравится. Мне нравится. Там скажешь, какой лучше. Интересно. Находишь, потом просто 2D попробуем. Что это такое? Не мокрый. Ну, они пышненькие будут такие. Да? Еще гуще, да. Хочу все попробовать. Все будем пробовать. В этой жизни надо пробовать все. Спасибо большое. Цена вопроса. Вы спрашиваете, сколько стоит. Цена вопроса, я считаю, за такие работы, которые у нас делают девочки в поселке, они делают даром. Что фотографии, что ногти, что ресницы. 1500. Это вообще ни о чем, чтобы я 1,5 месяца не красилась. Ну, месяц. Спасибо большое. Платим и домой.